Смотрим еще раз. Все-таки придется мне вот это место разбирать. Вот это место. И здесь перекладывать. Потому что, смотрите. Здесь какая кладка? Смотрите. Раз. У меня просто мастерок туда уходит. Просто мусором все забито. Песком, мусором, всякой фигней. Это вот такой печник, блядь. Я не знаю, это... О. Сделано как, я не знаю, в Венесуэле. Там, где кирпича мало. Вот. Они все полости заполняют песком и всякой дрянью. Вот. Так что придется разбирать и вот это все дело выгребать оттуда, сделать в перекрытии продухи, чтобы каминное тепло проходило сюда, в это место, и прогревало здесь все. Верхушечку, чтобы прогревало, чтобы у камина чтобы было больше КПД, коэффициента полезного действия. Чтобы не просто в трубу и все, а по крайней мере еще хоть какое-то тепло задерживалось. Вот. Особенно когда будут стоять дверцы у камина. Вот. Тогда тепла еще больше будет задерживаться в печи, в камине в самом. Вот. Так что вот еще раз вот показываю. Вот. Реально вот достаю кирпич. Сейчас. Вот под ним, вот видите, тоже все песок, все грязь, вот это вот мусор, вот всякая фигня. Он случайно не с Венесуэлы сам этот печничок-то был. Да. В общем, все по новой надо все переделывать здесь, вот. И делать продухи, делать так, чтобы это место все прогревалось, не было пустых холодных мест. Вот, чтобы все прогревалось, чтобы было все чики-пуки. Вот, и здесь надо будет делать перекрытие в этом месте, хорошее перекрытие. Ну, так же, как и здесь, тоже перекрытие хорошее делать, вот, весь мусор убирать, чтобы здесь прогревалось. А потом уже вот это вот дело снимать и перегородочку тут делать, вот, все качественно, чтобы было.